Вот не знаю, еду сейчас 90. Да, то есть внимание не обращайте на спидометр. То есть еду 90. Я не знаю, сейчас слышно ли, вот что-то гремит. Повторюсь, это 405 Евро 2. То есть что-то, то нету. Давление, вот оно. Ну, плюс еще пол очка. В итоге 2,2 где-нибудь так вот. То есть они на пол очка врут. Давление, в принципе, есть. Но, может быть, гидрокомпенсаторы плохие, что скажете? Потому что так себе. Может, натяжитель тоже не стоит со счетов списывать, потому что верхний я поставил. Сейчас стоит Кена. Вот. И цепь не так громыхает. Точнее, был раньше дизельный стук такой, рокот. Сейчас его нету. Вот. А нижний что-то не стал ставить. Может, его тоже поменять, как считаете?